Еще одна пара у нас в гостях сегодня. Проходите к нам, пожалуйста, наша третья чудесная семейная пара. Что же вас привело к нам? Беда привела. Храпит и храпит. Так выдумаешь все. Храпит жена. Ага. Что на Выдумывает. боку, что Ну вот на это спине. другая ситуация. Храпит не муж, а жена. Как храпит? Бывают паузы большие или нет? Вы знаете, всякое бывает. И так, и сяк. Но иногда кажется, что она просто в свое удовольствие храпит. То есть вы считаете, она спит и вам назло храпит? Есть и такие версии у мужей, конечно. быть, да. Как вас зовут? Ольга Александровна. Ну, я уверена, что Ольга Александровна специально этого не делает. Да правда? не храплю я вообще-то. Но на самом деле, глядя на внешность человека, мы, врачи, можем сказать, храпит он или нет. Вот глядя на Ольгу Александровну, можно предположить, храпит Конечно, она или нет? может. Она гиперстенична, то, что мы называем, да. У нее особое телосложение, да. То есть это определенное соотношение высоты и ширины человека, скажем примитивно, и, конечно, избыточный вес. Избыточный вес – одна из самых частых причин храпа. Ольга Александровна, ложитесь вы теперь на нашу кровать одна, без измученного мужа. А мы вам покажем, что с Ольгой Александровной-то происходит. Итак, если заглянуть в глотку к Ольге Александровне, то мы увидим, что у нее атрофичные провисающие мышцы. К великому сожалению, мышцы провисают, поэтому, когда воздух начинает проходить через эти мышцы, видите, они вибрируют, и вы слышите невыносимый храп. Вот, вы знаете, я хочу попросить, вставайте, Ольга Александровна, чтобы нам вынесли сюда кусочек колбасы. Мы вам покажем на остатках с новогоднего стола, что происходит у Ольги Александровны. Выносите нам, пожалуйста. Вот смотрите, это вот когда мы рот открываем, мы видим провисающий сверху язычок мягкого неба. Вообще он должен быть маленьким. Но это мышца, а мышцы с годами слабеют, особенно при ожирении. И у вас этот язычок мягкого неба провисает до самого низа. Даже уже не язычок провисает, а само мягкое небо, небная занавеска так называемая, она практически перекрывает вот эти дыхательные пути. И вот, когда воздух идет, она вибрирует, и раздается этот нечеловеческий храп. Такой храп и правда, Роман Вячеславович, бывает и на боку, и на спине. И как ни толкай своего любимого родственника, куда его не вращай, лучше уйти в другую комнату. А еще лучше сходить к врачу. Что в такой ситуации делать? Ну, у нашей конкретной пациентки, конечно, первая задача – это снизить массу тела. Вторая задача, как ни парадоксально, не надо сразу вмешиваться на язычке. Нужно сначала уточнить степень тяжести состояния. Если мы имеем неосложненный храп, то есть открытые дыхательные пути, и небный язычок бьется, вот тогда мы можем его подрезать, он перестанет биться, и ситуацию мы устраним. То есть можно прийти к хирургу. Хирург делает вот такую операцию, Дмитрий Николаевич. Я Давайте, делаю. Хирург. я держу. Отрезает язычок мягкого неба, укорачивает его, и храп проходит. Да, но одна маленькая тонкость, если остальной просвет у нас достаточный. А если мы даже отрежем мягкое небо, но сами дыхательные пути вот так будут спадаться, то есть тут язычок, нет тут язычка, к сожалению, ситуация не изменится. И в данной конкретной случае очень важно обследовать человека, уточнить и степень тяжести, и тогда определиться, нужно или не нужно удалить этот небный язычок.